Какую люстру вы выбрали бы? Ну, наверное, выбрала вот эту люстру. Как раз по стилю подходит, но она большеватая. Чуть меньше размера я бы выбрала бы. Сюда можно где-то вот такие два поставить. Один выше, один ниже. И вот здесь у тебя получается кухонная зона. Вот эти. Вот эти, да? А так у меня освещение трекерное. Почему это? Она мне по дизайну была уже заложена. Я бы выбрала в стиле минимализма.